Акафист Пресвятой Богородицы пред иконой Спорученица грешных. Божий Иисус, можно быть исполошаясь.
Принесение благословения во странолюбие от обители Одринский образ Богоматери, света облистаниями преисполненный, яко росой изобильно покрытый, страхами трепетами исполнися, и дивно всем расставляющемуся Богу с умилением возопи, аллилуйя. Аллилуйя. Молитву теплую предобразом пречистые сотворше, помазаю лев от лампады, не здравую руку свою, не по мнозе исцеление прият, и разуме милосердие Богоматери, во спасение душ нашей промышление, тем же ими толикую благодать, Богоизбранные мужче, радостно вопием сице. Мушу оному полуноши молящися, и да глас от небес услыши, услышала оле моя, сим убо сама пренепорочная, прилашащася, с верою поклоняющася, чудному я образу, да разумею словеса на иконе начертанная, и восхваля Творца песнею, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Милосердие неискудное, и матерное у людях промышление, всяко спасение призывающее лаоля, а споручится орешник моему сыну, сей данный за них руцы слышат имя вину, на ти и же радость вину мне приносят, радоваться вечно через меня и спросят. Сыне реченной милости, достойное не имами, что знать о тебе, благодатная, тем же смиренно воспеваем тебя сице. Радуйся, благодарим Божие, не сумеешь. Thank you.
За силу Твою Божественную и слезно на одрес смерти молящийся, ускорите на помощь просящие, милосердие же Твои спасенно, рожденному о Тебе взываше, аллилуйя. Святая Дева, во образе жены благообразная, ей представши, обновь всю, во славе сидяши, дающие воды осовшенные, и капли еле от напады питье, люди, бывшие восхвалиша Бога, и мы со оными чудеса удивляемся, возопием милосердие. Родится сомневающийся на земле, ты не наставляй. Уподобится икона Твоя, Богородительнице, вся бо конце земли нашия, светом знамений и чудеса зары, и токами цельбоносного мира урочева, просвещая сердца познания, милости Твоя бесконечная и любви неизреченная, и между ими покрываемы, дерзновенно поем Богу, аллилуйя. Светом Божественним облиставшу, и миру, яко капли дождя, обильно істучаючую, та же іскрі молнії видныя, ото честь пречистая исходящая, благоверный муж той, со слезами молящийся, явственни зра, с поспешества небесные царицы, наставление и просвещение, и спасение верных, зовущих такова я. Радуйся, царица, пребывая небеса, земли, радуйся,
Божие сил и веры спасительное наставление. Радость иконы Твоей мукой прибежище являющая, радость мира многоцеленной нею изливающая, радость тяжкое бремя грехов наших облегчающая, спасение нам открывающая. Радуйся, грешник, спорочнице, вино на сусы твои поручения к Богу просирающая. Проповедника любви твоя и свидетеля благоволения к роду христианскому показала Иисы святителя Николая, предстоящей иконе Твоей, взримом мужу виденье, и да десницу Твою от образа просерши, подала еси тому сусуд мира, благоуханого исполнен, тем указуя живоносный источник, врачеваний, всем помощи Твоя просящим, и сыну Твоему вопиющим. Аллилуйя! Аллилуйя! Этой гранью храм хамовнический, приятивную Богоматери икону, светильницы и лампады вожигакуся, свящаше горяше окрест престола, яко в служении от незримого носима бе, люди им не стоящи, и чудо видевшие славяху Бога, и мы с ними святолитию божественной славы дивящейся воспеваем светрочую сице. Радуйся, угодника Божия, пресная радость, Зиждитель всяческих, явите щедро от своих бездну, дарова нам по крови заступление всеблагою, Матерь свою, да всякой души христианской, скорбящей же и озлобленней, милости Божией, помощи требующей, утешение и прибежище да будет, да поддержавным ее покровом соблюдаеми и наставляеми, непрестанно поим Богу. Аллилуйя! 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 Аллилуйя!
знамение милосердия Твоего, Господи, дал еси нам недостойным, яко не токмо причисти Матери Твоей, но и лучезарного лика Ея подобию, на честне иконе с поручницей грешных изображенному, живоносную силу чудотворений даровал еси, всему таинству дивящийся, ублажите носившийся, дерзаем сице. Радуйся, Христианцы, божественная помощница, радуйся, благовременный человек, подательница. Радуйся, искушение соблазну защитница. Яко свет любви Божия на земле воссия, и спасение с небесе приниче, ибо Мати Всевышнего явлением преславные свои иконы, готовые теплое заступление содела всем, с верой и любовью притекающим к многоцелебному ее образу и Спасителю мира зовущим. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вся с лики святых Его и бесплотных, в небесных пребывая, но и земных предстательством не оставляя, благоизволилась и Богородительнице весь мир, яко звездами светозарными, иконами Твоими преисполнити, в них же, яко светило пресветлое, образ поручницы грешных, преславными чудесы благодатно сияет, согревая знаменьми Твоего милосердия, хладные сердца всех, к Нему прибегающих, и в умилении Тебе зовущих. Радуйся, теплота солнечная, всех оживотворяющая. Радуйся, дождь и благовременный, честные сердца орошающие. Радуйся, ветры мерные, суеты житейские оплетающие. Радуйся, рассвободоносные, добродетели подъем. Радуйся, Дни благословенный, по счастью жизнь управляй.
измученным скорбью отдых не спосылающая. Радуйся, нежность порочнице, вынул на сердце твое поручение Бог растирающая. Всякое естество ангельское, всяк возраст человеческий, удивившись зрящим в явлении иконе залог милосердия Твоего миру, всем бойко ему жду по их потребе, руку помощи простираешь и грешников покаяния их, пред Творцом с поручница являешься, не спосылая благодать и мир, на обращающие сердца своя к Тебе, Богу живопиющая, аллилуйя. Должно восхвалить и вся чудеса, о святые Твои иконы явленные, ниже изъяснить и возмогут силу чудотворную, во исцеление недужных от нея проистекающую. Мы же грешные и неисчетные Твои благодеяния, страждущему человечеству, не токмо видевши, но и сами благодатно приемлюще, благодарственные песни приносим тисице. Радуйся, сила божественная, человеком не постижимою. Радуйся, премудрость сегодня, умом недомыслимою. Радуйся во всяких бедах и нуждах нам помогающая. Утешите, хотя сим народною благодатною помощью своею, явила истина икону Твою пречистая, Ты бореклаеся апостолу Луце, написавшему образ Твой, благодать моя сею иконою да будет, покрый нас благодатная милостью Твоею, и заступница будет от обышедших нас зол и напастей, дать ублажающий Тя, зиждителю всяческих зовем, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Стена еси преснодева весим и градом нашим, и всей стране российские утверждение, рука бы Твоя, владычица, покрывает всех чинов люди, в молитвах усердно к Тебе притекающая, и чудоносную икону Твою благоговейно чтущая, сего ради Тя, поборницу людям необоримую, восхваляем с любовью сице. Радуйся, православие, несокрушимое крепости и Yeah.
обители наставнице. Радуйся, верный поживой, но непобедимая защита. Но не отврати лица Твоего от нас, воздвигни нас из глубины греховные, просвети очи наши сердечные к зрению спасения, и сподоби нас радоваться вечнего обители Сына Твоего, поющей Ему Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Приемную свящу, во мраце ночи греховные явшуюся, зримтя Богородице, огнем Бога благодати от Господа восприемши, сиянием чудес от преславные Твои иконы, огнем молитвы в нас возжигаешь, ко исправлению жизни греховные нас приводишь, и на путь спасения наставляешь, дотя святоносную путеводительницу, воспеваем сицем. Радуйся молитвами Твоими страны наши сохрани. Святей иконе Твоей, споручницы грешных, Ты бы через оную благоволила Иси, Владычице, утешите скорби людей, скорбящих воздыхания, страдания убогих, немощных печали, старцев немощи, рыдания младенцев, обеты дев, вдов молитвы, и устрояешь и вся, и никого же презираешь, укрепляя чудесы сердца верных, к немолчному словословию, Творца песнею, Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Поющий не исчез,
тщетные милости и чудеса, от святые Твои иконы, вемы, яко не возмогает язык наш, достойно прославлять и Тя, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, обаче надеющийся на безмерное Твое милосердие, веруем, яко и спросишь и нам у Сына Твоего, благая временная и вечная, да Тя, предстательницу нашу, ублажаем сицем. Радуйся всей жизни нашей, благое устроение.
Благодатная, ниже грешней зрящей в Тебе вишне красоты сокровище, и в сильвоносной иконе Твоей, безмерную к нам благостыню, подражание оному дерзаем глаголати. Yeah.